Решил я обновить проводки в своей аудиосистеме. Выбор был на AliExpress. Провод длиной 3,6 фута, это что-то около метра, стоил там в районе $25. Там даже не один провод шел, а их два. Пришли вот в такой надежной упаковке, которую чуть расковырял. Значит, брал я эти провода. Понимал, что звука не будет какого-то улучшения, так это и произошло, улучшения не было. Но сами по себе проводки красивые, хотелось какого-то дизайна. И закрыть этот вопрос, в общем-то. Значит, провода Pyrex, Канары шли и разъемчики Pyrex. Оплеточка вот эта полимерная, это не ткань. И сами провода такие толстенькие, приятные на ощупь. Вот разъемчики. Тоже такие хорошо сидят, плотненько одеваются. Аудиофильские стрелочки, конечно же. В какую сторону текут электроны. Так, проверим длину, чтобы не обманули. Вот он, законный метр с хвостом. Сейчас покажу крупным планом разъемы, провода. Вот сами разъемчики по сравнению с теми, которые шли с завода. Небо и земля. В общем-то, покупкой доволен. Получил, что хотел. За небольшие деньги.